Всем здравствуйте! Сейчас у нас с вами урок литературного чтения, и тема сегодняшнего нашего занятия – веселые стихи для детей Корнея Чуковского, Дриса, Григорьева, Токмаковой. Давайте познакомимся поближе с писателями и их произведениями. Ну, прежде чем познакомимся, давайте маленько разомнемся. Вот такая речевая разминочка на птичьем дворе. Наша уточка с утра кря-кря-кря, наши гуси у пруда га-га-га, наши курочки в окно ко-ко-ко, а как Петя петушок рано-рано поутру нам споет кукареку. Давайте еще разок постараемся произносить отчетливо слоги так, чтобы каждый звук было слышно очень хорошо. Для чего такие разминки? Для того, чтобы наша речь была более понятной и более разборчивой. Еще разок вместе со мной договариваем только то, что написано красным цветом. Наша уточка с утра кря-кря-кря, наши гуси у пруда га-га-га, наши курочки в окно ко-ко-ко, а как Петя петушок рано-рано поутру нам споет кукареку. Вот такая хорошая речевая разминка. Итак, познакомимся с первым писателем. Мы уже с ним знакомились и будем знакомиться еще не один раз, потому что написал он очень много произведений. Думаю, каждому из вас в детстве читали всем так знакомые «Муху-цокотуху», «Мой да дыра», да, наиболее такие популярные, «Телефон», «Тараканище». Произведения очень веселые, интересные, в них очень, конечно, много выдумки и забавных случаев. Недалеко от Москвы, в поселке Переделкино, в небольшом доме много лет жил высокий седой человек, которого знали все дети страны. Это он придумал множество сказочных героев: Муху-цокотуху, Бармалея, Мойдодыра. Звали этого замечательного человека Корней Иванович Чуковский. Корней Чуковский – это его, ребята, литературный псевдоним. Настоящее же имя писателя – Николай Васильевич Корнейчуков. Вот так он себе решил придумать такой интересный псевдоним, под которым его все запомнили и всегда знали и звали. Прежде чем познакомимся с его новым произведением, давайте с вами прочитаем по слогам слова и затем полным словом. Сиротка, сиротка. Несчастный, несчастный. Счастливый, счастливый. Ребят, кого называют сироткой? Ну, тот, который осиротел, да, остался без родителей, возможно, или без родных людей. Можно ли назвать слова несчастный и счастливый словами наоборот? Несчастный, а наоборот счастливый. Конечно, потому что несчастье и счастье. Сиротка – это еще, ребят, можем сказать, про человека, который без чего-то или без кого-то остался. Итак, первое произведение, с которым познакомимся, это Федотка. Бедный Федотка-сиротка. Плачет несчастный Федотка. Нет у него никого, кто пожалел бы его. Только мама, да дядя, да тетка. Только папа, да дедушка с бабушкой. О чем тут так плачет Федотка? Почему он вдруг стал сироткой? Наверное, он просто так подумал, да, ребят? На самом же деле у него есть и мама, и папа, и дедушка с бабушкой, и дядя, и тетя. Но вот он
вдруг расплакался, что бедного его никто не пожалел. Наверное, может, он на что-то обиделся или разыгрался, и никто его пожалеть не хочет, и он себя таким сиротой чувствует, что остался без кого-то. Давайте еще разок прочитаем стихотворение, попробуем прочитать его с интонацией, выразительно, чтобы передать эмоции Федотки. Приготовились? Бедный Федотка, сиротка, плачет несчастный Федотка. Нет у него никого, кто пожалел бы его. Только мама, да дядя, да тетка, только папа, да дедушка с бабушкой. Теперь, ребят, про себя тихонечко начинаем, и потом каждый раз увеличиваем громкость. Бедный Федотка, сиротка, плачет несчастный Федотка. Нет у него никого, кто пожалел бы его. Только мама, да дядя, да тетка, только папа, да дедушка с бабушкой. Нарастающее, да, у нас было чтение? Хорошо. Вот такое замечательное произведение написано Корнеем Ивановичем Чуковским. Не только длинные произведения он писал, но еще и маленькие стихотворения, забавные, в которых высмеивал какие-то недостатки или пытался показать проблемы и горе некоторых ситуаций. Итак, большая ли семья у Федотки? Конечно, там есть и мама, и папа, и бабушка с дедушкой, и дядя, и тетя. Можно ли сказать, что автор подсмеивался над своим героем? Я думаю, что да. И, конечно же, мы назовем это произведение юмористическим. В юмористическом произведении в смешном, добродушном виде изображаются недостатки и слабости героев. То есть как раз в этом стихотворении и пытался показать Корней Иванович, что мальчик-то себя чувствует вроде бы как сиротой, но на самом-то деле у него есть родные, которые его всегда готовы поддержать, но вот он на них обиделся и не хочет, чтобы его кто-то пожалел, и показывает себя сиротой, что вот он такой одинокий, беззащитный и беспомощный. Еще один замечательный писатель, Овсей Овсеевич Дрис, родился в 1908, умер в 1971 году. Любил острое словцо, веселую песню. Закончив начальную еврейскую школу, Дрис поехал в Киев и поступил на работу на завод «Арсенал». Одновременно учился в художественном училище в Киевском институте искусства. Он мечтал стать скульптором. С детских лет рисовал, лепил, но в полную силу его талант открылся в поэзии. Все его творчество пронизывает впечатление детства. В них, как из животворящего источника, черпает он язык, темы, картины, типы. В 1930 году вышел первый сборник стихов Овсея Дриза «Светлое бытие», а в 1934 году следующий сборник «Стальная мощь». В том же году начинается его служба в пограничных войсках. Затем война, которую он прошел от звонка до звонка. Признание, широкая известность пришли ко Овсею Дризу на 6-м десятке жизни. С начала 60-х годов его книги на идише и в переводе на русский выходят миллионными тиражами. Идиш – это, ребята, еврейский язык. На его тексты композиторы охотно писали музыку, по его пьесам снимали мультфильмы, его стихи и сказки вошли в антологию сказок мира. Ему были рады в любых аудиториях, в детских садах, школах, в рабочих коллективах. Ну и прежде чем прочитаем, давайте с вами маленечко поработаем. Давайте прочтем словосочетание. Золотое сердце и золотое кольцо. Горячий привет и горячие пирожки. Ребят, вот скажите, в прямом или переносном смысле в каждой паре записаны слова?
Сначала смотрим на первую пару слов. Золотое сердце и золотое кольцо. Вот что есть действительно на самом деле? Золотое сердце или золотое кольцо? Что мы можем потрогать, пощупать? Конечно, золотое кольцо. А золотое сердце, ребята, это переносный смысл, и так говорят о человеке, который готов всегда помочь, всегда поддержит в трудной ситуации, всегда готов прийти на помощь, то есть всегда проявляет какие-то очень теплые эмоции. Поэтому о таком человеке и говорят, что человек с золотым сердцем. Теперь смотрим горячий привет и горячие пирожки. Что есть на самом деле, а что в переносном значении здесь сказано. Конечно, горячие пирожки – это то, что есть на самом деле, только их испекли горячие с пылу с жару. А горячий привет – это какой привет? Который человек передавал и хотел показать, что он очень соскучился, и он готов, ну, вернее, он очень скучает и хотел бы очень встретиться, но только вот может передать горячий, такой теплый привет. Сейчас давайте с вами прочитаем следующее стихотворение, посмотрим на иллюстрацию. Для начала у нас здесь нарисован мальчик, посмотрите, что у него здесь есть, и над чем-то он задумался. А вот над чем нам поможет разобраться само стихотворение. Так, давайте прочитаем. Привет. Прислала мне тетя печенье, конфет, варежки, шарф и горячий привет. Вот варежки, шарф и конфеты с печеньем. Где же привет? Я смотрю с нетерпением. И с чем же он? С грибами, с капустой, с вареньем? Наверное, мама привет этот прячет, чтобы остыл. Видно, он очень горячий. О чем тут задумался так мальчик? Что же такое за горячий привет, да, прислала ему тетя? Смотрите, я смотрю с нетерпением. Это как он, значит, очень сильно ждет, хочет скорее узнать, что же там такое. Еще раз давайте с вами прочитаем это стихотворение. Прислала мне тетя печенье, конфет, варежки, шарф и горячий привет. Вот варежки, шарф и конфеты с печеньем. Где же привет? Я смотрю с нетерпением. И с чем же он? С грибами? С капустой? С вареньем? Наверное, мама привет этот прячет, чтобы остыл. Видно, очень горячий. Он думает, что привет горячий имеется в виду, что это горячие какие-то пирожки или еще что-то, а на самом деле горячий привет – это просто слова, которые передаются другому человеку, что человек помнит о вас и ждет с нетерпением в будущем встречи с вами. И он очень по вам скучает, поэтому и привет говорят горячий. Итак, что же такое привет? Давайте еще раз разберем. Привет – это обращенное к кому-нибудь выражение чувства личной привязанности, симпатии, доброго пожелания, приветствие при встрече или расставании. Слова, у которых есть несколько значений, называются многозначными. Горячий может иметь сильную температуру, высокую, но это мы можем как раз сказать про горячие пирожки. Или второе значение – полный силы чувств, глубокий в переносном значении. То есть как раз горячий привет – это полный чувств и ощущений привет. Оказывается, слово «горячий» тоже многозначное. Оно избило с толку нашего героя. Так чем же горячий привет отличается от горячего пирога? Горячий привет нельзя увидеть и потрогать. Слово «горячий» использовано в переносном смысле, в значении «привет» с любовью. А горячий пирог – это выпечка, которая еще не остыла. Пирог можно увидеть, потрогать, даже обжечься и, конечно, съесть.
Еще один писатель, с которым сегодня познакомимся, извиняюсь, ребят, это Олег Евгеньевич Григорьев. Олег Григорьев родился 6 декабря 1943 года в Вологодской области. Мать Олега с двумя детьми уехала в Ленинград, где прошла вся жизнь будущего поэта и где он умер 30 апреля 1992 года. С юности Григорьев увлекался живописью. По свидетельствам современников, он любил рисовать простые бытовые предметы, фигурки прохожих, и рисовал то, что ему хотелось и как хотелось. Книги Олега Григорьева начинают активно публиковаться с 2009 года. «Чудной народ» 2010, «Шли вперед, пришли назад» 2010, «Стихи для детей» 2009. То есть настоящую популярность он приобрел достаточно не так давно, хотя на тот момент писал очень интересные произведения, но вот только разглядели и стали публиковать их более активно только сейчас. И сегодня мы познакомимся с его маленьким четверостишьем. Называется «Стук». Вот здесь можете тоже посмотреть, какие есть произведения у Олега Григорьева. Это пятнашки, щекотные стихи, озорные стихи для малышей прямо по башке. Вот такие необычные. Можете посмотреть интересное название «Щекотные стихи». Что это за такие щекотные стихи? Ну и прочитаем стихотворение «Стук». Я взял бумагу и перо, нарисовал утюг, порвал листок, швырнул в ведро. В ведре раздался стук. Еще разок давайте прочитаем. Я взял бумагу и перо, нарисовал утюг, порвал листок, швырнул в ведро. В ведре раздался стук. Что здесь такого, ребят, необычного? Вот в какой момент чтения появляется удивление, чувство этого удивления? Почему? Как думаете? Наверное, в конце, да, когда он, ой, извиняюсь, ребят, он выбросил листок, и вдруг раздался стук. О чем подумал в этот момент автор, когда вот выбросил листок и услышал стук? Наверное, подумал, возможно, что это утюг там ударился. Да? Что помогло создать это стихотворение? Воображение, фантазия, выдумка или юмор? Здесь, конечно, и фантазия, и юмор. Посмотрите, нарисовал утюг, и стук раздался, который говорил о том, что, может быть, это все-таки был утюг. Еще раз прочитайте про себя это стихотворение со слайда. И двигаемся с вами к следующему произведению и знакомству с следующим автором. Итак, следующий наш писатель, с которым мы сегодня познакомимся, это Ирина Пивоварова. Ирина уроженка Москвы, появилась на свет 3 марта 1939 года. Ее отец работал врачом и всегда мечтал о медицинской карьере для дочери. Ее уже интересовало творчество, поэтому она стала студенткой столичного текстильного института, поступив на факультет прикладное искусство. По окончании учебного заведения девушка несколько лет работала художником по костюмам на киностудии «Мосфильм». Ее талант по достоинству был оценен коллегами, и Пивоварова Ирина, биография которой совершит поворот в литературное русло, пользовалась репутацией замечательного художника. Рассказы, повести и стихи Ирины Пивоваровой пользовались огромной популярностью у детей поколения 1960-х, 1970-х и 1980-х годов. Есть такие произведения, как «Хочу летать», «Приключения Павлика Помидорова», «О чем думает моя голова». То есть, посмотрите, казалось бы, человек, помимо того, что увлекался творчеством, занимался именно художественной стороной деятельности, да, она помимо того, что рисовала, еще и писала замечательные повести и стихи для детей.
И мы познакомимся с ее произведением «Кулинаки-пылинаки». Это как скороговорочка, ребят. Сейчас послушайте внимательно и можете повторять потом вместе со мной. Первый раз просто слушаем произведение. Кулинаки-пулинаки, громко гавкают собаки, тихо тикают часы, чистят чижики носы. Кулинаки-пулинаки, тихо тикают собаки, громко гавкают носы, чистят чижики часы. Кулинаки-пулинаки, чистят чижиков собаки, тихо гавкают часы, громко тикают носы. Кулинаки-пулинаки, где часы, а где собаки? Только тот и разберет, кто ходит задом наперед. Что тут у нас произошло? У нас все менялось местами. Помните, как мы обычно читаем скороговорку? Пока читаем медленно, у нас все слова произносятся правильно. Как только мы начинаем ускорять темп, у нас все меняется местами. И очень часто одни предметы заменяют другие в связи с тем, что мы их неправильно прочитали. Итак, давайте еще раз прочитаем. Кулинаки-пулинаки, громко гавкают собаки, тихо тикают часы, чистят чижики носы. Здесь все верно. Громко гавкают собаки, так правильно? Конечно. Часы тикают тихо? Да, могут. Чистят чижики носы? Могут чистить. Теперь второй столбик читаем. Кулинаки-пулинаки, тихо тикают собаки, громко гавкают носы, чистят чижики часы. Тут что произошло? Тихо тикают собаки. Собаки могут тикать? Нет. Громко гавкают носы. Носы могут гавкать? Тоже нет. Чистят чижики часы. Ну, может быть, но вряд ли. Здесь что происходит? Кулинаки-пулинаки, чистят чижиков собаки. Тихо гавкают часы, громко тикают носы. А здесь что произошло? Чистят чижиков собаки. Собаки уже начали чистить чижиков. Может такое быть? Наверное, нет. Тихо гавкают часы. Ну, часы гавкать, наверное, не начнут, если там, какие-то электронные не придумали с таким механизмом. Громко тикают носы. Носы могут тикать наши? Нет, не могут, конечно. И последнее четверостишье. Кулинаки-пулинаки, где часы, а где собаки? Только тот и разберет, кто ходит задом наперед. Вот такое маленькая скороговорка, да, в которой все перепутывается своими местами. Смешно ли произносить кулинаки-пулинаки? Да, наверное, смешно. Давайте попробуем теперь произнести наоборот кулинаки-пулинаки. Иканилуп, иканилук. Иканилуп, иканилук. Вот такая необычная фраза, как будто заклинание какое-то с вами читаем. Слова как будто начали шалить и баловаться, да, перепутались друг другу. В каких столбиках слова вот так зашалили, начали путаться? Во втором и в третьем совершенно верно. Давайте еще раз прочитаем все стихотворение полностью вместе со мной. Начнем медленно и потом к концу будем с каждым разом читать, вернее, все громче и громче. Приготовились? Кулинаки-пулинаки, громко гавкают собаки, тихо тикают часы, чистят чижики носы. Кулинаки-пулинаки, тихо тикают собаки, громко гавкают носы, чистят чижики часы. Кулинаки-пулинаки, чистят чижиков собаки, тихо гавкают часы, громко тикают носы. Кулинаки-пулинаки, где часы, а где собаки? Только тот и разберет, кто ходит задом наперед. Вот такое смешное и интересное стихотворение, скороговорочка у нас получилась. Итак, ребят, с какими произведениями мы познакомились сегодня на уроке? Вспоминаете, что объединяет стихотворение «Федотка» и «Привет»? Вспомните, Федотка тоже у нас стоял, не понимал, что же происходит.
обиженный, весь сиротливый такой. И в привете у нас мальчик тоже в ожидании ждал, что же там ему тетя за привет-то горячий такой передала. А что необычного в стихотворении «Стук»? Ну, наверное, потому что автор представил, что этот стук издал нарисованный утюг. Ребята, какое стихотворение понравилось вам больше всего и почему? Мне понравились все. Вам какое вот больше всего было интересно? Каждый для себя ответьте самостоятельно, конечно же. Ну и всем спасибо за работу, ребята. Сейчас я напишу вам задание в рабочей тетрадке, которое нужно будет выполнить. Всем большое спасибо за сегодняшний урок и до свидания.